О. Всем привет! Еще два наносмог доехали до кальяна КМ-25 города Домодедово. Ну все, в принципе, как обычно, уже опробовали, тяга хорошая. Хотели бы реально Домодедово приобщить к этим кальянам. Очень хорошая вкусопередача, хорошая тяга. Поэтому, что здесь сказать? Ну, наносмог в Африке, наносмог на самом деле. Что на Бали люди курят, что там в Арабских Эмиратах я очень много слышал. И ребята там не в Америку отправляют, да, там, в принципе, на любителя на самом деле. Все в КМ-25 на покуп. Всем хорошего вечера. Хорошей пятницы.